Валерий Брюсов. «Скитания». Читает Павел Беседин. Мерный шум колес, поле, ряд берез, много мутных грез, мчится, мчится, мчимся, мерный шум и шум, свод небес угрюм, много мутных дум, дальше, дальше, дальше. 12 апреля 1896 года. Четкие линии гор, бледно-неверное море, гаснет восторженный взор, тонет в бессильном просторе. Создал я в тайных мечтах мир идеальной природы, что перед ним этот прах, степи и скалы и воды. 12 июня 1896 года. О, плачьте, о, плачьте, до радостных слез, высоко намачьте, мелькает матрос, за гранью страданий есть новые дни, над морем в тумане сверкнули огни, желания, как воды, страдания, маяк, плывут пароходы в таинственный мрак. 22 сентября 1896 года, Новосибирск. Есть что-то позорное в мощи природы. Есть что-то позорное в мощи природы, немая вражда к лучам красоты. Над миром скал проносятся годы, но вечен только мир мечты. Пускай же грозит океан неизменный, пусть гордо спят ледяные хребты. Настанет день конца для вселенной, и вечен только мир мечты. 1896 Крым. Поезд врывается в древние скалы. Поезд врывается в древние скалы, слева и справа гранит. Вот на тропе пешеход запоздалый стал, прислонился, глядит. Вырвались склоны, покрытые лесом, домики, поле, река, старая кирка под черным навесом, даль. Хороша, далека, дальше. Опять надвигаются горы, замок сошел на утес. Черные сосны, расщелин узоры, грохот и хохот колес. 1897 год. Мы ехали долго, без цели куда-то. Мы ехали долго, без цели, куда-то, куда-то далеко, вперед без возврата, поспешно мелькали кусты. Вставали березы, поля убегали, сурово стучали под нами мосты. Мы ехали долго, нам дождь повстречался, и долго в оконные стекла стучался, угрюмо пророча печаль. Но мы ускользнули за области бури, и к чистой лазури мы ринулись вдаль. Апрель 1896 года. Ненужная любовь. И снова дрожат они, грезы бессильные, бессильные грезы ненужной любви, как сестры, как братья, ряды кипарисные. Задумчиво слушают думы мои, с упреком, лаская тростинки росистые, о будущем горе лепечут ручьи, а в сердце дрожат невозможные, чистые, бессильные грезы ненужной любви. Я помню вечер бледно-скромный, цветы усталых георгин и детский взор. Он мне напомнил глаза египетских богинь. Нет, я не знаю жизни смутной. Горят огни, шумит толпа в моих мечтах.
твои минуты, твои мимфинские глаза. 26 июля 1896 года. Побледневшие звезды дрожали. Побледневшие звезды дрожали, трепетала листва тополей, и, как тихая греза печали, ты прошла по заветной аллее. По аллее прошла ты и скрылась, я дождался желанной зари, и туманная грусть озарилась серебристою рифмой Марии. 1896 год. Это было безумие грезы. Это было безумие грезы, невозможное полное счастье в мире бледных желаний и прозы, прозвеневшие струны бесстрастия, не ища ни привета, ни встречи, но в томлении волшебной отрады я ловил ее дальние речи, мимолетно-случайные взгляды, неизвестный, осмеянный, странный, я изведал безмерное счастье наслаждаться мечтой несказанной и свободным восторгом бесстрастия. 27 августа 1896 года. Мы бродили вдвоем и печальны. Мы бродили вдвоем и печальны между тонких высоких стволов, беспощадные, жадные тайны нас томили, томили без слов. Мы бродили вдвоем и печальны между тонких высоких стволов. Желтоватый, безжизненный месяц над лугами взошел и застыл. Мир теней утомлен и невесел, к отдаленным кустам отступил. Желтоватый, безжизненный месяц за стволами взошел и застыл. Ты хотела сказать невозможным диссонансом раздались слова, стебельки закачались тревожно, трепеща зашептала трава. Диссонансом больным, невозможным, в тишине прозвучали слова. И опять набегающий сумрак отуманил молчание кругом, отдаваясь мучительным лунам. Мы брели в полумраке лесном, и безжалостный месяц угрюмо озарял нас с тобою вдвоем. Веяние смерти. И ночи, и дни промелькались. И ночи, и дни примелькались, как дольные тени волхву, в безжизненном мире живу, живыми лишь думы остались. И нет никого на земле с ласкающим горестным взглядом, кто б в этой томительной мгле томился и мучился рядом. Часы неизменно идут, идут и минуты считают, о, стук перекрестных минут, так медленно гроб забивают. 1896. Последние слова. И я опять пишу последние слова, предсмертные стихи, звучащие уныло, опять пишу унылые слова. Но не забыто все, что грезилось и было, пусть будущего нет, пусть завтра не мое. Но не забыто все, что грезилось и было, теперь ни жизнь, ни жаль, где я изведал все, победу и позор, и все изгибы чувств нет. Мне ни жизнь, ни жаль, где я изведал все, но вы, мечты мои, провидение искусства, ряды замышленных и не свершившихся дел, вы, мечты мои, провидение искусства, как горько умирать, не кончив, что хотел, едва найдя свой путь к восторгам идеала, о, горько умирать,
не кончив, что хотел, так много думано, исполнено так мало. Июль 1896 года. Июль 90, так, посвящение. Мне снилось мертвенно бессильный, почти жилет земли могильной, я глухо близился к концу, и бывший друг пришел к кровати, и, бормоча слова проклятий, меня ударил по лицу. Я вернулся на яркую землю. Я вернулся на яркую землю, меж людей, как в тумане брожу, и шумящему говору внемлю, и в горящие взоры гляжу. Но за ропотом снежной метели и под шепот ласкающих слов не забыл я полей асфаделей, за литейских немых берегов, и в сиянии земных отражений мне все грезится ночью и днем, проходящие смутные тени, озаренные тусклым огнем. Январь 1896 года. Я бы умер с тайною радостью. Я бы умер с тайной радостью в час, когда взойдет луна, овивает странной сладостью тень таинственного сна, беспредельным далям преданный там, где меркнет свет и шум, я покину круг изведанный повторенных слов и дум. Грань познания и жалости сердце вольно перейдет в вечной бездне, без усталости будет плыть вперед, вперед, и все новой странной сладостью овивает призрак сна. Я бы умер с тайной радостью в час, когда взойдет луна. 14 июля 1898 года. В пути. Прохлада утренней весны. Прохлада утренней весны пьянит ласкающим намеком, о чем-то горестно далеком поют осмеянные сны. Бреду в молчании одиноком, о чем-то горестно далеком поют осмеянные сны, о чем-то чистом и высоком, как дуновение весны. Бреду в молчании одиноком, о чем-то странном и высоком, как приближение весны. В душе с приветом и упреком встают отвергнутые сны. Бреду в молчании одиноком. 1896 год. Не плачь и не думай. Не плачь и не думай. Прошедшего нет. Приветственным шумом врывается свет. Уснувший, ты умер и утром воскрес. Смотри же без думы на дали небес, что вечно, желанно, что горько, умрет. Иди неустанно, вперед и вперед. Сентябрь 1896 года. О, когда бы я назвал своею! О, когда бы я назвал своею хоть тень твою, но и тени твоей я не смею сказать «люблю». Ты прошла недоступно небесной среди зеркал, и твой образ над призрачной бездной на миг дрожал. Он ушел, как в пустую безбрежность, воглубь стекла, и опять для меня безнадежность и смерть, и мгла. 1897 год.